Добрый вечер, с вами Таймер. И некоторые нюансы, скрывающиеся в процессе ревизии токарного станка 1К62. Смотрите, какой занимательный момент. В поддоне фартука установлен вот такой вот насос. Соответственно, вот отсюда происходит забор масла. И посредством нажима вот этого крюка на данный насос происходит процесс его перегонки. Соответственно, гонит его вот сюда, через вот эту трубочку, по системе выгоняет сюда. Я разобрал, у меня было все закоксовевшее, здесь было уже что-то больше похожее на уголь, слежавшийся. Вот. И я полностью перебрал, значит, данный насос. Вытащил оттуда все шарики, все пружинки. Попробовал туда тросиком аккуратненько пролезть, прочистить. Собрал на место, оживил его. Его теперь можно хоть как-то прожимать, механизм его точно прожмет. И вот что у нас получается. Думаю, дай-ка залью моторное масло обычное, попробую прогнать, посмотреть вообще на его работу. Налил его вон туда, начал его качать. Вот оно, соответственно, вот он процесс, вот он его выплевывает сюда. Но вот тут вот отчетливо видно, вот это чистое масло, которое я пролил, а вот это то, что выплеснулось из трубки. Поэтому перед тем, как прикручивать на место поддон, я бы вам категорически настоятельно рекомендовал прогнать систему маслом, пока оно не станет прозрачным, потому что что-то я смотрю на все это и крайне печально. Судя по тому, какие у меня здесь отложения в станке были, его как в 1964 году собрали, так больше ни разу сюда и не лазили. Ну, а на этом у меня все. С вами был Таймер. Всем пока.